Друзья, смотрите, какая красота. Это жилой комплекс Майнака. Вот. Возле Евпатории. Очень-очень красивое место. Приехали смотреть одну из квартир. С заказчиком мы встречаемся. Это дизайн бюро Нины Романюк. По дизайн-проекту. Очень хорошая квартира будет. Ну, сейчас с заказчиком встретимся, все посмотрим, все покажем, все расскажем. Такие красивые домики. Очень-очень хорошее место. Вот озеро Майнак. Красиво очень.